Вы активно выступаете за индустриализацию Африки. Какие конкретные проекты или инициативы вы считаете наиболее перспективными для промышленного развития континента? Alors, vous êtes un spécialiste de l'Afrique et notamment aussi de son industrialisation. Quel projet concret, sur quel projet concret vous travaillez ou seraient, comment dire, les plus intéressants pour l'Afrique alors d'aujourd'hui? Alors, avant de parler de l'Afrique, j'aimerais dire un mot sur le Forum de sécurité internationale qui a eu lieu à Moscou, auquel j'ai participé. Сейчас он хотел сначала говорить несколько слов, потому что он сейчас будет участвовать в форуме безопасности, международный форум безопасности. Puisque lors de ce forum, Sergei Narishkin, le chef du renseignement russe, Alors, в этом форуме Сергей Нарышкин, начальник как ФСБ, service de renseignement russe, да, ФСБ, a dit ceci en introduction. Des cercles d'experts sont sérieusement en train de discuter du moment précis du commencement d'une nouvelle guerre planétaire ou si elle a déjà commencé. Нарышкин сказал, что есть такие как круги, которые... Des cercles d'experts sont sérieusement en train de discuter du moment précis du commencement d'une nouvelle guerre planétaire. Эксперты сейчас говорят, что есть возможность, что есть новая как война глобальная. Ou si elle a déjà commencé et si l'humanité va pouvoir survivre. И, может быть, она уже начала, и потом это вопрос, конечно, Земля. Если мы будем выжить. Donc nous sommes dans un moment très dangereux pour l'humanité. Сейчас это такой момент, очень опасный момент для человека. Et il n'y aura pas évidemment de possibilité de développement du continent africain si on rentre justement dans un conflit qui se développe au niveau planétaire. И если этот конфликт будет, Африка сейчас, это не важно, потому что этот вопрос, этот вопрос, важный вопрос. Et lors de ce forum, plus d'une trentaine de pays africains étaient représentés et partageaient le même constat. И в этом форуме были более 30 стран из Африки, и все они говорят, что здесь, что важно, это если бы эта война будет или нет. Car d'ailleurs, il y avait un panel sur le néocolonialisme et ils sont tout à fait conscients que l'oligarchie financière occidentale ne veut pas perdre contre l'émergence du Sud global et ne veut pas les laisser se développer. Сейчас все эти эксперты и персонажи из Африки понимают, что этот неоколониализм продолжает работать, и, наверное, они хотят эту войну. И здесь все понимают, что здесь это вот важный момент, опасный момент. Mais parlons, pour répondre à votre question, Ну, чтобы ответить, il y a quand même de l'espoir, il faut toujours avoir de l'espoir. но есть надежда, всегда есть надежда. Et dans la dynamique des BRICS et de l'émergence du Sud global, И сейчас динамика БРИКСа, это же глобальный юг. on voit quand même que certains pays sont en train de se libérer du néocolonialisme, et en particulier dans l'Afrique francophone, avec le Niger, le Mali et le Burkina Faso, qui sont les pionniers dans ce combat contre le néocolonialisme. Это понятно, что этот неоколониализм сейчас упадет, и что есть несколько стран, они уже начали этот процесс, чтобы освободить, конечно, страны. И особенно в французском мире, Франко-Африка, где несколько стран, как Нигер, Мали, Буркина Фасо, они уже начали взять этот путь. Я уже заказал. Et donc ces pays ont réussi à faire partir les troupes militaires françaises de leur pays. Эти страны, они уже успели гонять французскую армию из Африки. Mais pour leur développement, il y a encore quelque chose qu'ils doivent supprimer, c'est le franc CFA, qui est une monnaie coloniale contrôlée par la France et par l'Union européenne, qui les empêche de contrôler leur monnaie. А сейчас, что очень важно, следующий этап, это потому, что Франция, она контролирует как Африку через валют, франк Африки. И это очень важно. Сейчас гонят тоже этот франк Африки, ЦФА, франк ЦФА, чтобы потом, конечно, суверенитет это тоже потребовать свои, как по-русски, валют. Car comme le disaient les grands panafricains Thomas Sankara ou Modibo Keïta,
on ne peut être un vrai pays que si on a la souveraineté politique, économique et militaire. И как говорили Тома Sankara Санкара и et Modibo Keïta, le président du Mali dans les années 60. Нури Букета, президент Амали 60 годов, чтобы получить суверенитет обратно, это экономика, валют. Все значит, вы не заказали. Что интересовались? Я уже доказал. Donc tu as Вот, суверенитет это politique économique et militaire. валют, политика и, конечно, как чтобы никакие войски из Франции будут там. Et donc, en ce qui concerne l'Afrique francophone, il y a 15 pays d'Afrique francophone, des anciennes colonies françaises. Есть 15 стран, это были наши колонии во Франции. C'est le grand combat qui va leur permettre de pouvoir lancer une politique de réindustrialisation. Et on peut parler des projets si vous voulez. И сейчас, конечно, это как большая борьба, чтобы освободить эти страны, и потом только они могут потом думать, какие перспективы, какие проекты они могут создать, организовать и финансировать. Но это только начальный процесс. L'exemple du Niger est intéressant. Пример Нигера очень интересный. Ils ont beaucoup d'uranium que la France a pillé pendant plus de 60 ans depuis l'indépendance des années 60. И Нигер, как это известно, есть уран, и Франция, конечно, она не может жить без этого урана, и они грабили этот уран уже 60 лет без конца. Например, это просто такой пример. Pourtant, seulement 15% de la population a accès à l'électricité. И где эти сумасшедшие в Нигерии, только 15% населения, у них есть электричество. Поэтому вот, где есть проблема. У них уран, но без электричества. Et le Mali, le Burkina et le Niger étaient dans l'indice de développement humain de l'ONU, classés dans les 4 pays les plus pauvres de la planète. И Буркина-Фасо, Нигер и Мали, они были в списке как самые как бедные страны в мире. Это сумасшедшие. Et c'est pour ça que les jeunes ont fait les révolutions dans leur pays. Это поэтому молодые сделали революцию как, там, в Африке. Mais dans mon pays, la France, on les attaque car on considère que c'est des coups d'État militaires et pas des révolutions populaires pour se libérer du néocolonialisme. Но во Франции они считают, что вот это террор, vous avez dit comment? On les considère comme des coups d'État militaires. Они считают, что это такие путчи, военные путчи, et pas comme des révolutions populaires pour se libérer du néocolonialisme. не настоящие революции, чтобы освободить эти страны из Франкофрики. Donc c'était un... Из néocolonialisme. Donc nous soutenons ces révolutions populaires en Afrique contre le néocolonialisme. Сказал, мы продолжаем эти революции против néocolonialisme. Au Mali, par exemple, au Niger, au Burkina Faso et au Sénégal et dans d'autres pays, encore aujourd'hui, il n'y a pas un seul kilomètre de chemin de fer à grande vitesse. И, например, в Мали, Буркина-Фасо, Нигер, Сенегал и так далее, Côte d'Ivoire, есть никакие железные дороги, как у вас в России, у нас это ТЖВ или Сапсан. Таких поездов нет. et il y a un train entre la Côte d'Ivoire et Burkina, mais il va à 36 km/h, c'est-à-dire moins vite que les trottinettes à Paris. Есть такой поезд, Côte d'Ivoire, Burkina, Буркина, скорость это 36 километров. Даже это меньше, чем как самокат в Париже. Такой старый древний поезд. donc, notre institut, l'Institut Schiller, défend un projet, pour revenir sur la question des projets, Наш институт защищает такой проект, институт Шиллер. Schiller, le poète allemand, Да, это известный немецкий поэт Friedrich Schiller. Фредерик Шиллер. On soutient, par exemple, pour la région, un projet qui s'appelle Africa Rail, Мы, как, у нас есть такой проект Африка Рай, pour connecter toutes les villes de la région par des trains à grande vitesse. чтобы создать связи между все эти города и строить такие, как быстрее поезды, как по-русски не знаю. Быстрее поезды, как этот Сапсан, который у вас. Parce que les pays ne peuvent pas communiquer entre eux et donc se développer entre eux. Потому что без этого
ничего не будет все потом. sans les Да. infrastructures. Надо инфраструктуры, начать здесь, чтобы потом строиться интересные эти проекты. Et c'est l'héritage de la pensée néocoloniale et en particulier de Vincent Bolloré en France. И есть такой селебритаж. Colonial, le fait qu'il n'y ait pas d'infrastructure. Например, это вот колониализм, он не как строил такие проекты, потому что это был вопрос контроля же, знаешь. Эти страны. Например, как Франсуа Болоре, этот олигарх. Они не могли строить такие проекты, не сильные, чтобы они будут. Car les trains, ils allaient du port vers la mine, et du port vers la mine, et il n'y avait pas de connexion. entre les- Например, вот была линия, и эти поезды, они только работали, чтобы потом, например, порт, шахта, порт, Mine, завод forêt. и так далее. Но для людей ничего. Это лишь чтобы грабить Африку. Такие железные дороги. Не для людей. Et Чтобы- Vincent Bolloré, pendant des années, possédait toutes les entreprises de chemin de fer et les ports. И, например, Винсент Болоре, он купил все эти инфраструктуры, порт, шахты и так далее, и все. Им было интересно только такие вещи, чтобы попробовать и грабить эти страны. Donc ça, c'est un des projets. Ensuite, il y a un autre projet Это первый проект, есть другой. qui s'appelle le projet Transaqua. Это другой проект, название это Трансаква. Аква это вода. Voilà, pour revitaliser le lac Tchad. Redonner de l'eau au lac Tchad qui est en train de disparaître. Потому что там в Чаде есть такое огромное озеро, озеро Чад. Сейчас он умирает. Есть новый проект, чтобы, как сказать, чтобы он, je ne sais pas si on connaît ça, Renaissance. чтобы он будет еще жить, чтобы он будет как раньше, чтобы это будет как ваш Байкал. Вот, потому что сейчас он умирает. Если не ждем, потом он будет без воды. Et c'est un projet qui est très important parce que comme le lac disparaît, il y a plus de 4 millions de déplacés de personnes parce qu'ils ne peuvent plus vivre autour du lac et de l'agriculture. И сейчас это такой настоящий кошмар, это потому что озеро умирает, 4 миллиона людей убежали, потому что они не могут жить вокруг. Вот, поэтому это очень важно. Сейчас начать этот проект, чтобы спасать районы, озеро и, конечно, умерли людей, потому что они жили, потому что озеро было. Et beaucoup de jeunes rejoignent le terrorisme parce que c'est là. И без ничего, без работы и так далее, но люди, что они делают? Вот потом они террористы, возьмут оружие, и они бандиты, и вот потому что это вокруг есть ничего, без надежды. Ou dans le trafic de drogue, ou dans le pire des cas, ils vont se jeter dans la Méditerranée avec une très peu de chances de survie. Или потом, вот они продают наркотик, или еще хуже, они убежают отсюда, и чтобы быть в Европе, и, конечно, много умирают, потому что, конечно, это такой путь, очень опасный путь, на море и так далее. Et le projet Transaqua permettrait de faire un couloir de développement entre la République démocratique du Congo jusqu'au lac Tchad par un canal. Проект это строить такой канал Конго-Чад, чтобы вот спасать этот озеро. Это combien de kilomètres? 2400. Это 2400 километров. Mais c'est pas très grand. Это Non, beaucoup, les opposants à ce projet disent que c'est un projet pharaonique. Есть оппозиция, они говорят, что это такой слишком огромный проект. Но он сказал, что нет, это возможно для этого человека. Mais je dis souvent que les gens ne savent pas combien on a de kilomètres de canaux en France, parce qu'on en a plus de 10 000 en France. Rien qu'en France, et c'est 20 fois plus petit. Но надо знать, что во Франции канале у нас есть более 10 тысяч километров каналов, и Франция маленькая. Поэтому этот проект, это возможно строить и делать. Et ce projet Transaqua pourrait permettre de développer aussi la Centrafrique qui est sur le chemin, avec des zones agro-industrielles pour l'agriculture. И потом это возможно через этого канала помогать другие страны, например, здесь в середине Центроафрика. И потом это вопрос, c'est, конечно, фермы, они могут строить фермы, если есть вода. Есть, конечно, фермы, есть, я не знаю, зерно и так далее. Et dans la descente, parce qu'il y a des montagnes,
de faire des barrages hydroélectriques pour fournir de l'électricité parce que le Tchad, la Centrafrique, le Niger n'ont pas accès à l'électricité aujourd'hui. Потом есть, конечно, горы. Здесь это возможно строить баражи. И баражи это что? Потом строить централ и дать СЧС-2 для всех. Donc voilà, c'est deux exemples de projets qu'il faut Et donc, développer la pour première. l'Afrique, très importants, Это очень важно. et auxquels l'oligarchie occidentale s'oppose. И французская олигархия, конечно, не хотят совсем. Потому что они понимают, что поэтому вот они хотят, что они будут, как они были раньше. Какой главный посыл или надежду вы бы хотели оставить молодежи Франции и Африки? Quelle parole vous auriez d'espoir pour la jeunesse française et aussi africaine? On a le même combat. C'est le combat contre justement cette oligarchie impériale et du libre-échange économique, la science économique du libre-échange britannique. У нас борьба сейчас для всех в мире. Это борьба против олигархии, это борьба против Le système de libre-échange britannique, libre-échange. free trade. Свободная. Англосаксоны, они контролируют какие-то дороги, чтобы продать и купить. Вот это борьба, чтобы La compétition économique. чтобы разрушать эту систему, эту гегемонию. Вот это должна начаться. Parce que on empêche l'Afrique de se développer, Потому что без этого вот, они все делают, чтобы Африка, она будет, как она была раньше. mais en même temps, ce système désindustrialise nos pays. Ну, это смотришь, думать, что вот процесс Африка и Европа, конечно, есть связи, и что вот потом это как домино, и что мы платим тоже во Франции, потому что они строили эту гегемонию, и мы платим, мы тоже как по-русски, дезинструализация. Destruction des industries, quoi. Là, je sais pas le mot. Et donc, moi, j'ai été invité au Mali en 2021 Они просили в Мали 22 года. parce que les jeunes enfin, j'étais gilet jaune à l'époque Я был как желтым жилетом. et on se battait contre les systèmes de Macron et de l'oligarchie française. Мы воевали против Макрона и против олигархии. Et donc, on a été invité au Mali pour dire que, ensemble, les peuples du monde se battent contre cette oligarchie qui détruit tout. И они нас просили в Мали, чтобы показать, что мы вместе, чтобы воевать против этого системы. Et donc, il faut, comme je l'ai dit, garder l'espoir. Il y a un combat Надо сохранить Garder l'espoir. надежду, parce que aujourd'hui, il y a l'émergence du Sud global. потому что сейчас есть этот глобальный юг. Le monde est en train de changer. Il est très risqué. Мир изменил. C'est, конечно, момент, как момент. Si on arrive à éviter cette guerre, Если on мы parle, можем все делать, чтобы эта война не будет, la victoire est inévitable pour l'émancipation des peuples du monde. победа будет для нас, для этого мира, чтобы потом Африка, она может строить свой мир, свои возможности. Спасибо большое за интервью.